Привет, всем доброго здоровья. Итак, Renault Grand Scenic 2006 года, пробег 230 тысяч, может и больше. Владелец недавно купил автомобиль, поездил полгода. И вот такая ситуация. Двигатель, ситуация такая, что двигатель стучит что-то. И что стучит, пока неизвестно. А двигатель К9 К732, 100 лошадиных сил, 78 киловатт. Итак, сейчас мы запустим двигатель и будем смотреть, что же здесь стучит. Не 100 лошадок, а 106. Итак, смотрим. Запускаем двигатель. И будем слышать. Когда прогреется, тут немного уменьшается. Сейчас мы будем рассматривать вопрос, что же здесь может стучать. И вот мы услышали стук. И я вам скажу, что надо отдать должное владельцу этого автомобиля. Услышал стук, он не стал рисковать ехать домой. А ехать было 300 километров. Тем более еще причина стука неизвестна. Вот он приехал домой на буксире, так как причина стука неизвестна. Да и далеко от дому, и на ремонт финансов могло бы и не хватить. И эти его действия я считаю правильными, так как этот стук мог бы еще наделать очень и очень много таких непредвиденных делов, как говорится. Хорошо, если это причина или этот стук окажется пустяковым. Ну, давайте приступим к выявлению этого стука. Что же тут может стучать? Здесь может быть много, но предварительная версия — это зазоры в клапанном механизме, так как владелец уже проехал 40 тысяч и не регулировал клапана. И кто его знает, до этого регулировались они или нет. И может быть в одном из клапанов гидротолкатель изношен, и зазор большой, и тоже так будет стучать. Есть и другие причины. И давайте начнем с тех, которые не требуют больших затрат, то есть большой разборки самого двигателя. Итак, с чего же мы начнем? Начнем с проработки версий, при которых может этот стук появиться. И первое, что мы будем делать, это проверять метки распредвала, коленвала. Если вдруг окажется, что метки не сошлись вот на один зуб, и то будет тоже стук. Второе, что может быть промкнутый клапан. Тоже такой стук давать. Но так как при работе двигателя, при движении он немного ехал, мощность не потерялась. И работа двигателя стабильная, значит эта версия с прогнутым клапаном отпадает. Итак, сейчас мы будем все это разбирать и продолжать. Но есть еще такая версия, что одна из форсунок много топлива переливает, и тоже будет стук. Но мы проверяли таким образом: откручиваем вот подачу топлива на форсунку, и каждый проверяем. И стук, работа двигателя, именно стук присутствует. И значит и эта версия отпадает. Что же может быть еще? Еще может быть и поршневой палец, износ втулки шатуна. Но здесь тоже может быть такой стук. Тогда при такой версии нам нужно будет снять по очереди каждую форсунку. И примерно мы первую сняли, запустили двигатель. Если стук пропал, значит это поршневой палец. Если стук остался, примерно, значит ищем на другую, на третью, на четвертую. Если на всех стук не пропадает, значит и эта версия отпадает. Что же еще? Смотрите, при такой версии, при снятии форсунки, мы снимаем нагрузку, давление на поршень. И если там будет стук, он исчезнет. Но какая же еще версия? Ну, версия та, что постели распредвала изношены и тоже будет издавать такой стук. Ну и также, как я раньше говорил, предположительно, что
И толкатель тоже изношен. Но давайте мы все будем разбирать. И все эти версии будем прорабатывать и искать. Итак, я здесь назвал все такие основные версии. А здесь может оказаться и совсем другое. Но, как говорится, вскрытие покажет. Еще такой момент. Я говорил, как проверить головку шатуна. Поршневой палец шатун. Но при таком проверке мы сразу проверим износ шатунных шеек. Если там есть износ, то стук тоже будет пропадать. И мы сразу проверим этот шатунный узел. Либо вкладыши, либо втулка шатуна. Вот при такой проверке. Итак, мы сейчас будем все это делать, разбирать. И доступ к снимать клапанную крышку. Спереди все шестерни освобождать, крепление двигателя, подушки. Все подготовить для проверки. Все же первым, что мы будем делать, сейчас вот сняли вот эти все крышки и будем проверять, сошлось все ли по меткам. Итак, ну для этого нам нужно зафиксировать коленчатый вал штифтом и тогда и также распредвал вот здесь штифтом и проверять состояние меток. Вот мы штифт вот здесь вот штифта мы установили с определенным расстоянием, открутили пробочку и выставили коленчатый вал шпонкой кверху. И сейчас посмотрим, как себя чувствует вот распредвал. Устанавливаем вот штифт. Сейчас смотрим еще на коленчатый вал. Здесь шпонка кверху. Мы сначала установили шпонку кверху, потом штифт на коленвал на блоке там установили и все на распредвале. И на распредвале тоже штифт установили. Получается у нас все здесь правильно по метках. Единственное, что сам ремень, метки ремня не совпали. А расстояние от метки вот распредвала к метке насоса 19 впадин. Просто на сколько? Раз, два, одна, две, на 3 впадины ремень сдвинут немного. А так все по метках. Значит, эта версия с метками, что, мол, метки не сошлись, отпадает. Тогда придется нам снимать клапанную крышку, проверять зазор в толкателях. И перед этим мы измерим, естественно, компрессию в каждом цилиндре. Это обязательно. Но итак, устанавливать ремень мы будем после того, как уже проверим сам распредвал, что же там стучит. Сейчас мы снимем клапанную крышку и будем проверять. И вот мы освободили клапанную крышку и сняли форсунки. Что обнаружили? Вы смотрите, на первом, ну это четвертый, но со стороны шестерни весь колодец в ржавчине, в то время на всех остальных он чистый. И здесь такое впечатление, что здесь форсунка это не работала или что-то там случилось другое. И сейчас мы посмотрим, вот на форсунки. Форсунка здесь тоже вся покрыта ржавчиной. В то время, видите, те все чистые, хорошие. Здесь либо форсунка не работает, либо что-то с клапанным механизмом. Сейчас мы будем разбираться. Вот мы сняли все форсунки и сейчас измерим компрессию на всех цилиндрах. А потом измерим зазор в клапанном механизме на каждом клапане. Здесь либо в этом цилиндре нету зазора и клапана не закрываются, поэтому форсунка работает, а рабочего такта нету, и поэтому там все заржавело. Но для начала мы проверим компрессию. А потом будем проверять зазор в клапанном механизме. Как это мы будем делать? Сейчас посмотрим. Но чтобы измерить компрессию, мы лучше сразу проверим зазоры в клапанах, чтобы убедиться, что не зажаты. А потом уже измерять компрессию. Так мы точно узнаем, согнут клапан или что там еще случилось, или прогорел, или как. Потому что мы, если компрессию проверим, а клапан будет зажат, компрессия не будет показывать вовсе. Мы бы опять будем регулировать, проверять. Мы сейчас проверим, установим, запишем, проверим и запишем, в каком клапане какой зазор. А потом уже будем измерять. Вот смотрите, что мы обнаружили на этом цилиндре. Здесь зазор 0,35, а здесь
0,15 не заходит. 0,10 с трудом. С трудом еле-еле мы заталкиваем. Значит, есть такая вероятность, что из-за этого зазора клапан раньше времени открывается, и он встречается с поршнем, и поэтому такой вот стук. Сейчас мы все проверим клапана, а потом уже проверяем. После проверки в любом случае нам нужно опять снимать ремень и регулировать эти зазоры. Как мы будем это делать, это будет попозже. Так, сейчас проверяем все остальные. Для измерения компрессии мы вот сделали вот такой переходничок наподобие форсунки. Устанавливаем его сюда и устанавливаем скобу. Сейчас мы болтом все притянем и прикрутим. Сюда прикрутим манометр и будем измерять компрессию. Теперь пробуем проворачивать, смотрим. Ага, а у нас даже до пятерки не дошло. Вот что получается, что в четвертом цилиндре совсем нет компрессии. Ясно. Теперь проверяем следующий. Теперь проверяем в третьем цилиндре. Смотрим. Поехали. А здесь показывает восьмерку. Хорош. Вот мы проверили третий, теперь второй цилиндр проверяем. И смотрим. А здесь показывает до 9. Теперь еще осталось нам первый проверить. И уже будем знать. Проверяем первый цилиндр. Последний рывок. Давай. Крутим и смотрим. А здесь тоже 8. И какой же здесь у нас вывод? Здесь очень простой. Смотрите. Компрессия в цилиндрах недостаточно. Особенно еще вот в четвертом цилиндре. Значит нужно снимать головку и ее произвести ремонт головки. И заодно отрегулировать, купить все толкатели нужного величины по размеру, когда уже головка будет сделана, и отрегулировать. И когда уже головка будет снята, заодно и посмотреть на вкладыши шатунные, так как вот по форумах все говорят, что в таких двигателях шатунные вкладыши плохо себя ведут. И для надежности мы это сделаем. Вот такие вот пироги. Теперь будем снимать головку. Ну и также у нас форсунки под вопросом. Здесь, казалось бы, на четвертом, то есть цилиндре, мы говорили, что форсунка как бы не рабочая вроде. Но если нет компрессии, какая ж работа? Форсунка топливо подавала, а рабочего хода как такового не было. Но все равно форсунки мы тоже сдадим для проверки, чтобы уже было надежно. Вот, собственно, и все. Все остальное мы будем производить ремонт головки в следующей части. И также установка и запуск двигателя. Всем мира, всем добра, бывайте здоровенькими.